После того, как западные компании ушли из российского рынка, это обеспечило большую выгоду сотрудничества России и Китая. Об этом сообщил Чжоу Вэйди. После таких действий Западу КНР еще больше будут вкладывать в экономику России. Это сильно укрепит сотрудничество стран. Заполнить образовавшиеся ниши – это цель данного сотрудничества. Также было сказано, что при увеличении доли рынка, цели которого будут поставка различных товаров другим странам, экономика начнет расти. Также было отмечено, что обе страны нацелены на долгосрочные перспективы и инвестиции будут и из других стран, даже из западных. Как утверждает Китай, качество их продукции заметно улучшилось и они смогут порадовать потребителей России. Посол России заявил о заметном увеличении экспорта различных товаров в Россию из Китая.